включая электронику, автомобилестроение, аэрокосмическую медицинскую промышленность, ОТВТ, микрокоаксиальных и педоводонепроницаемых и литых кабелей. Каждый продукт оснащен премиальными разъемами от ОЛ, ЗТК. Мы предлагаем тонкошаговые конфигурации ивропровода с толщиной до 4,8 для точного соответствия вашим требованиям, включая электронику, автомобилестроение, аэрокосмическую медицинскую промышленность, ОТВТ, микрокоаксиальных и педоводонепроницаемых и литых кабелей. Каждый продукт оснащен премиальными разъемами от ОЛ, ЗТК. Мы предлагаем тонкошаговые конфигурации ивропровода с толщиной до 4,8 для точного соответствия вашим требованиям, включая электронику,